Прошу Внимание. всех посмотреть на время. Время. Это время начала праздника. Ура! Расстелить красную дорожку. Ура! Оруженосец, свой церемониальный меч. Волобуев, нести меч. Я, Фролов Лев Иванович, отец-основатель Волгоградского фэн-дома, преклоняю колено перед величием этого праздника, который мы сегодня все празднуем. Ему очень пошло бы котелок. Я обнажаю свой церемониальный меч, оруженосец. И провозглашаю 30-й юбилейный Всемирный день фантастики 31 июня объявляется открытым. Приказ. Оруженосец. А жертва будет? Приказ маленький, на полстранички. Поэтому, пожалуйста, для зачтения праздничного приказа прошу всех встать. Я подойду ближе, чтобы слышали все. В серединке стану, наверное, да? Праздничный приказ номер 30. База отдыха Бакалда, город Краснослободск, Волгоградской области. Однодневный пирадор. 30 июня. Вознаменование 30-го, очень крутого юбилейного празднования Всемирного дня фантастики 31 июня дали, как всегда, Сидифан всем представителям Волгоградского фэн-дома, как присутствующим здесь, так и отсутствующим тут, а также всем приглашенным ими гостям, сострадающим и сопутствующим нашей безмерной вселенской любви к фантастике, очень юбилейно-праздничный приказывается 30 июня 2018 года считать за 31 июня того же года. Пункт 2. Всем быть фантастически дружелюбными, праздновать фантастично, употреблять в меру, употребленное закусывать, закуской делиться с друзьями, выступающих не перебивать и обязательно каждому в конце концов выступить хоть с какой-нибудь праздничной отсебятинкой. Пункт 3. После 3 в скобках бутылки вопрос или 5 в скобках рюмки хором исполнить гимн клуба любителей фантастики. Текст сейчас раздадим. Всем принять участие в групповухе. В скобках сделать групповое фото. Групповое фото, другого не думайте. Всем, кто здесь присутствует, всем тем, кто любит фантастику, тем, кто симпатизирует фантастике, тем, кто сочувствует всем тем, кто любит фантастику, содействует повсеместному, всемирному распространению обычая праздновать эту великую фантастическую дату 31 июня. Отметить, что сегодняшний 30-й Сидифан празднуется 30 числа, совпадение, 30-го, и абсолютно точно совпадает со 110-летним юбилеем так и неразгаданного Тунгусского происшествия. Тунгуске сегодня 110 лет. 110 лет, ровно 30 числа. Июня. Сегодняшний юбилейно-фантастический праздник запомнит на всю оставшуюся жизнь. Сидифан 19 года назначается на 29 июня. Приказ сделан в 2 экземплярах. Этот пойдет с молотка. Стартовая цена 30 рублей. Молоко, где ты? Наливайте, господа, сейчас будет тост. Первый, открывающий, праздничный. А можно Все мне готовы? рюмку? Хоть Все готовы? какую-нибудь? Свершилось
Други, господа, зашла 30-я звезда. Мир принял праздник навсегда. Мужики. И водки, бей фонтан, за Федифан. Мы выпьем целый океан. С праздником всех! Уважаемый и драгоценный наш Саша Кучерук. Прошу обратить внимание, он первый и единственный, получается, последний, никто не после, тот, которого принимали члены клуба любителей фантастики «Ветер времени» с соблюдением всего обряда. Он первый и единственный. Был потушен свет, были зажжены свечи, занесли портрет святого Завгара. Шурик преклонил колено, дал клятву и внес в библиотеку клуба 2 книжки. По тем временам это был такой подвиг, фантастики нигде не было. И он это сделал. Больше ни до него, ни после него никто так и не принимал. У нас идет главная звезда по дорожке. Это великий и ужасный Борис Александрович Завгородний. С какой стороны? Фэн номер Под столом, под столом, под столом Тебе будет. можно с собой. Да. Фэн всей Руси. Как говорилось, портрет святого Завгара выносили. Вот он, смотрите. Он пил, Чувство. вот кто не знает, кто видит его первый раз, он пил со всеми писателями, кроме 3. Он не пил с Ефремовым, с Лемом и с Брэдбери. С этой, с вдовой Ефремов стоит. А с ней пил. Вот, и как он говорил, что я Пускай. одной рукой держал рюмку, а второй рукой крутил яйца ефремовскую коту. Было? Ну, гладил. Не яйца, но... Вот это наш великий... А кот был подлинник, хочешь сказать? Кто? Кот. Да, это пройтись? любимый его. А пройтись? Ефремов умер, а кот это. А потом он мне надоел, я его скинул, за шкирку взял и откинул на пол. И на меня Ефремовского кота. на меня как напали, а там Ефремовского группа этих. А этих? Ефрема Понятно. Беда. Не продолжай. Да, она говорит, ты не обращайте более на них, да? Не, Ладно, сделай лицо и пройдись. так. За здоровье Завгара кто пьет? Говори когда. Нормально? Хватит. Поэтому прошу на красную дорожку, чтобы вы все знали, запомнили, Мишу Сурина. А ты книжки принес? Принес, он свои книжки принес штук 5. Вот я прочитал опубликованных на бумаге у него 2 рассказа. Он говорит, что у него 6 рассказов. Ну, дай Бог вперед, больше пусть пишет, чтобы больше его знали. И по красной дорожке идет Миша Сурин. Перед вами сейчас по дорожке пройдет Сергей Жарковский, который публиковался еще под псевдонимом Антонов. Насколько я знаю, у него вышло 3 романа на бумаге. И он в них ходил так же, как сейчас показывает. Он по-другому не может. Блин. Когда был клуб «Ветер времени», президентом которого был бессменный Борис Завгородний, ужасный великий, а Сережа был маленьким мальчиком, не таким толстым, Да, вы еще толще. не таким небритым, Я еще толще был. не таким лысым. был Это сейчас мы толстый с ним ребенок. коллеги по прическе. А Я когда не он был лысый. Но уже тогда он любил Стругацких. И было панно нарисовано. Стоят Стругацкие и держат ляльку. А у ляльки портрет его. Было такое панно? Было, помню, из журнала Я не сделанное. помню. Было панно, но насчет это лысины было, и значит, насчет всего остального я не лысый. Я лысеющий. Нет, я даже не лысеющий. Это ты лысый, а я нет. Естественно, ну кто бы спорил. Я Обижайте ведущего. самый лысый из всех лысых. Нет. И самый гадкий. Твое здоровье, Из дорогой. всех Твое здоровье. выступал. Здоровье всех присутствующих. Будьте здоровы и детишкам здоровья. Самое То главное. есть детишки здоровья. Плодитесь. Пишут фантастику. У нас сегодня присутствуют люди, которые ее критикуют. Представляете? Обычно говорят, что критик это не получившийся или актер, или писатель, или режиссер, который критикует. Такой у нас есть.
на дорожку на красную приглашается под И все посмотрели на одного под человека. псевдонимом Астров-Зацарицынский. Оригинальную фамилию говорить не буду. Зовут его Юрий Петрович. Вот тебя черти за язык тянут. С говорящей фамилией, но говорить не могу. Зацарицынский давно отпала. Давай. Надеюсь, остальное не отпало. А я хотел с тобой. А он же великий и ужасный, ему можно. Ему можно, да. Его друг, Внимание! его друг. Критик Астров один пройти не может. Он идет с подпоркой. С великим и ужасным. Взять тебя в глаза. Идите. Он. А поправить ладно можно? Можно поправить. Насчет неудавшихся вы бы помолчали. Помолчали. У да. меня вошла повесть, несколько рассказов. А кто сказал неудавшийся? Еще один. И я выпустил один раз, два, три, и фиг вам всем. О! Который сидит рядом со Он мной. опередил меня. Ну вот. Ну, мы не репетировали. Получилось так. Кроме того, что пишут фантастику, критикуют фантастику, чтобы это сделать, чтобы ее читать и критиковать, ее нужно издать. Поэтому на красную дорожку у нас приглашается наш самый любимый фантастико-издатель всей Руси. Он столько издал фантастики такой, что дай бог остальным. И какого качества? А чего стоит два тома альбома? Просто Как? это чудовищно. Как в России, в СССР издавали фантастику? Просто что-то невероятное. Это бомба. Я желаю, чтобы у вас писалось побольше, получше, и чтобы у меня работа была. Чтобы было За вас. У нас есть писатели, которые здесь присутствуют. Мало с того, что с тем, что написали и озвучили, так еще и со своими детьми. Это наш уважаемый Николай Матвеев. Давай, идите. Слушай, второй платок. Он издал одну книгу на бумаге «Потерянный осколок империи». Это его первое. Он потом написал где-то, ну, еще, наверное, 2 романа, штук 6 повестей и штук 20 рассказов. Озвучку, которую сегодня приносили, я слушал. Озвучивающий гениально озвучивает. Какая-то, вот эту повесть я читал, это мистика, немножко с ужасами, немножко с эротикой. Можно идти? Да, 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 с детем. Включение финально, чтобы дорожка здесь не мозолила глаза, по ней пройдут наши 2 великих метра. Прям вместе пройдут? Да, если их сложить, Обнявшись, если да? их сложить, метров наших 2, Да. они будут, конечно, больше. Километров Они будут станут. больше 3 метров. Но по России, как говорится, шишку держат в Волгограде эти двое. Это наши драгоценные, любимые, уважаемые, многотомные, многопремиальные, многолауреатные. Многогонорарный. Не, да хренов там дров. Перебиваются с хлеба на воду. Это наши любимые. Пал Павиту называю. С пенсии на Лукин, пенсию. Женя и Сергей Синякин. Встретитесь и вы зайдете. Я сбился со счета, поскольку мне книга вышла. Всем смирно! Лукин, Синякин! Мы не разойдемся, мы сойдемся. Шикарно. Отдать Вот честь, придумали. господа. Вот придумали. Вот придумали. Сейчас аннигилируют! Разные массы для неделя. Здоровья! Значит так, Здоровья, Сергей. когда в 2000 году Он хочет, ты Синякин взял АБшку, купит. АБш премию. Когда она еще была премией? Да, и значит, первая была в 99-м, ее взял я. И значит, Не в говорят, 99-м. что при... В 99-м. Не спорю, таких с ним. Так вот, когда вручали Блин, что же у меня с премию памятью, а? Синякину, 2009. кто-то робко сказал из зала, а что, Борис Натанович только волгоградцам будет ее вручать, да?
Ага. Не, ну третий уже был, по-моему, Рыбакова. Нет, ну ты сказал хорошо. Мы, говорит, много старались. А, да. Ой, дай расскажу. Давай, расскажи. Это было где-то в Киеве, по-моему, или в Харькове. Кто-то подошел какой-то агрессивный и говорит, а вот как так вышло, что первые 2 АБС премии ушли в Волгоград? Ну, что я мог ответить? Я говорю, понимаете, волгоградская мафия сейчас на подъеме. Конечно, это было непросто. Кое-кого пришлось запугать, кое-кого купить. Что еще отвечать, ребят? А если учесть, что перед этим сгорела дача у Киры Булычева, то, в общем-то, его слова оказались правдивы Хорошо, почти. что вовремя язык Поэтому прикусил. Кир Балычев на него обижался. Говорит, а что? Это ты виноват. И правда думает, что я продался. Я говорю, да брось ты, он Это вы с Чертковым. Открываю последнюю страницу, читаю. Ты не... Ответственный за выпуск Борис Завгородний. Спасибо. У меня такая есть. Ребята, Это не все. Читай. Борис, ты был прав. Открываешь? А там Ельцин. Подожди. Открываешь, потом громко прочитаешь вот эту штуку. Потом. Вот тебе подарок. Открывай. А я вообще даже ее представить не могу. Ты в нее не влезешь, она тебе даже на трусы а у не нас есть пойдет. мальчик. А, где мальчику старший может. Коленька? И очень она красиво, эта белочка Я поет. не знаю, это наш Саш, я ж не знаю. Ну, а что спорить с бывшим наркологом, блин, и психиатром? Думаешь, я бывший наркоман. А я наркоман. Да не стал я наркоманом. Хотя полгода у меня килограмм было на свод. Ты не наркоманом стал, ты фанкоманом стал. Ты фанкоманом стал, да? Да. Я знаю, меня обидел. Ты что тыришь с нашего стола? Вон у тебя там есть. Да ладно, брось. Нашел у тебя там. Мне не хватит. Миллион, так решайте же сами, друзья. Больше ждать нам... Стоп, ну соврал, да. Пьер, ты прав, он сильнее его 100 крат. И какой же антийский нападает на жертв сотню пушечных жерл. В общем, Не, ну там много. Федя надел, конечно, хренотень, но самая хренотень это все-таки Герман, по-любому. Самая хренотень, это там, значит, розовый Танк. танк. Это Штаты. Камуфляж для пустыни. Да, розовый. Вот. При Ты образовании дел на 30-м юбилейном Всемирном дне фантастики. Плюнуть можно, Обнаженные нет? тела Во время... погружаются в великую реку Волгу, чтобы она запомнила, как мы здесь праздновали этот великий праздник. Чем-то ты, у тебя какая-то у тебя смесь Ленина с Лимоновым, понимаешь? Хорошо здесь все-таки на Волгу. Да? Подморгнуть можно. Вот так. Вот такие мы крутые, вот. Ну покажи палец, вот.